І з року в рік молодь здебільшого обирає ті навчальні заклади, де готують справжніх офісних працівників, менеджерів, банкірів, економістів. Бо кар'єра в цій сфері стрімка, гроші великі, а ось здоров'я. Здоров'я це те, чим молодь буде розраховуватися: погіршення зору, білю суглобах, хребті, геморой, емоційне згоряння. Як мінімум, аби не захворіти, можна час від часу розминатися в кріслі. А як максимум, ось про це, шановні зараз розкаже лікар реабілітолог Борис Скачко Борис візьмемо конкретну ситуацію. Доброго ранку. Приходить людина на роботу і починає вкалувати, хоче грошей. За скільки такий працівник згорить, якщо замість з 10 до 5 він буде працювати, харчуватися в фастфудах, сидіти і не займатися фізичними вправами? Ну, все залежить від того в якому біологічному віці зачали його родители. Якщо ага. він вот. зачать здоровими батьками, то проработає довше. Якщо ні, менше. Ну в принципі 5-7 років хорошої офісної роботи і половина проблем вже буде. мати місце. людину можна списувати? Ну списувати ні, но він буде вже не столько работать, сколько ходить по врачам, лечиться там, не знаю, в интернете искать, чем, чем себя вылечить. Uh -huh. Вот. Но э, здоровье ему это явно не добавит. Почему? Потому что офисный работник, он, как правило, сидит, сидит в неудобной позе, сидит э, целый день, он забывает покушать, но, правда, его отпускают легко покурить, то есть это великолепная Попити, отмазка. Кави, це О, да, кофе попить, немножко протонизировать. А нет, не помогает? Офисные працівники так любят это делать, и они считают, что это даже лучше, чем, скажем, фитнесом заняться. они помнят Библию, что здоровье отведено лет на 700. Ага. Вот. Но забываешь, что на кладбище смотришь, там средний возраст до 70 у нас. Uh -huh. То есть значительно быстрее. Офисные работники. Они говорят, раньше есть такой синдром молодого менеджера. В Японии это в 70-х годах просто косил народ. Uh -huh. Почему? Когда они пахали, а восстанавливаться забывали. Кушать забывали, пить забывали нормально. Николыш, Никола, ты сидишь по стенам, по Вопрос, Никола. для чего работать? Uh -huh. Работать для карьеры или работать для себя? Так. Вот тогда ставится, тогда, если поставить правильный оценку человек, тогда все становится понятным. Если он работает для того, чтобы отдать начальнику вовремя какой-то отчет, uh -huh. выполнить какую-то работу и, несмотря ни на что, попытаться, ну, скажем так, прожить, не получится. Отчет он даст, но э, здоровье он свое тоже, тоже потеряет. Потом ты еще заработать, буду вытрачать на свое да. здоровье. Между тем, сегодня мы вас запросили поговорить саме про тех, кто работает на карьеру. Вот так, человек, он сейчас в процессе, в работе и даже не успевает посмотреть по сторонам. Я подготовила перелик, проф... перелик хвороб, и хочет зараз пройти по них, а выдаст вот конкретные рекомендации. Геморой Для мужчин распространена проблема, да. але, в чином мужчины стают топ-менеджерами. Высидывают? Высидывают. Но они еще не только сидят на работе, они еще сидят в автомобиле. Угу. А там очень удобная поза, таз находится внизу, застой крови в органах малого таза, и те, кто сидят за рулем, они с геморроем, как правило, очень так. хорошо знакомы. Які вот. А следом за гемороем, кстати, идет автоматически еще импотенция. Угу. Это тоже не хорошая штука, но не, ну, не отвлекает от работы. Зато. Угу. Вот. Давайте для тех рекомендаций, кто не хочет морею, но и времени нет. Первое, что мягкое кресло нужно убрать. Кресло должно быть жестким. То есть, когда человек садится, у него напрягаются подсознательные мышцы малого таза и устраняется застой. Ага. Больше того, нельзя сидеть, таз не должен быть ниже. Вот у вас кресло хорошее, uh -huh. то есть оно ровное. Так. Если кресло будет такое утопать, будет таз, опять-таки, застой крови. Так. Ну, есть еще американский вариант, знаете, позу. Uh -huh. Там ноги на стол тоже великолепно вызвать застой крови uh -huh. в органах малого таза. Этого делать ни в коем случае нельзя. Что еще? Питание. Почему? Потому что геморрой все-таки возникает в прямой кишке. А прямая кишка э, очень зависит от того, какое содержимое мимо нее будет идти. Ему? Если человек пьет, утром выпил чашку кофе там с каким-то бутербродом, днем mm -hmm. э, водичка, может быть, вообще, so, ничего, то есть, или тот же кофе, и кава, да, вечером гарт. наелся, у него возникает проблема, э, каловые массы идут не те приходится тужиться, чтобы их удалить. И, не... И тут уже мужчине нужно рожать. Он легко догоняет женщину. Женщина так. во время родов часто приобретает так. геморрой. Мужчина без родов просто вот таким вот образом Тогда Борис, а какой выход из этой страшной ситуации? Не наедаться на ночь, смушивать заставить продолжение есть что-то другое? Все-таки нужно кушать в течение дня. Развитые mm -hmm. страны говорят нам об этом. И они, в принципе, для... не для перекура делают перерыв, а все-таки для перекуса, хотя бы для какой-то еды. Так. До речи, вот. в Азии для всех просто золотое правило. На обед они все выходят, все едят. Это правильно, это нужно. Почему? Потому что человек работает на той еде, которую съел. На чашке кофе долго не протянешь, легко попасть в еще одну офисную проблему, в депрессию. Так. Когда пытается человек работать, мозг заставляет работать, а мозгу нужно для работы витамины, микроэлементы, белки, жиры, углеводы угу. нужна еда. Вот про Еды не было. Стимулируйте мозг кофе, раз простимулировали, два, он вам выдал какую-то mm -hmm. активность, а, а, а потом бейте его, знаете, говорят, западных лошадей перестреливают. Вот тот же самый мозг офисного работника попадает в депрессию, потом поделить и выйдет. Расповсюджены явище самого сыны и емоційного выгоряння, то есть якось, почувающее вытратые свои силы. Тобто, чем харчуватися? Давайте раціон, дай. Ну, Самое лучшее питание да. Что нужно для мозга, ему нужен лецитин. Mm -hmm. Лецитин есть во всех растительных маслах, больше всего в семенах. То есть, есть можно Семена подсолнуха, семена тыквы. Можно еще лучше семена грецкого ореха. Uh -huh. То есть в ядрах там очень много элементарно а Просто взять с собой маленький пакетик, запывать, да. якими, чему же так просто погрызть и уже Совершенно верно. Реальными. И все. 3-4 грецких орешка uh -huh. вот так вот, великолепный перекус и для мозга великолепная подпитка. После этого чашка кофе, используя вот это, даст реальное повышение работоспособности. Ага, так создается просто. Так, главное, главное скомбинировать, конечно. Мы уже начали говорить про голову, про мозг, Давайте про очи. Офисных працівников теж забываем о клипа. Я на офисный працедент, но а от их обличия Я говорю, забываем кліпати, зир погіршується и думаешь, боже мой, старею. Бо, бо, больше того, э, фокусное расстояние одно и то же. Если да. раньше мы ездили в транспорте, мы читали, у нас постоянно менялось из-за то монитор стоит на одном месте. Так. Глаза привыкли, и человек, мы буквально лет 30 уже начинает слепнуть, у него появляется старческая болезнь. То есть тут что важно? Менять регулярно фокусное расстояние. То есть смотришь на свой монитор, посмотри, что у соседа. Угу. Если он дальше, ты перемышцы, пере глазные мышцы, они изменили кривизну хрусталика и фактически сфокусировали тебя там. А ты потренировал свои глазные мышцы. Угу. Вот. Что еще важно, это витамина. Вы знаете, сколько людей у меня прозрело, когда говоришь, пейте морковный сок по утру Говорят, приходит через две недели, вы знаете, очки бросил. Не нужны Все очки. очки. А мы морковь полюбляем смешивать с яблоком. Это корисно? Обязательно. Потому что в морковке много витамина А, но там а. еще есть нитраты. Вот кислоты, которые есть в яблоке или в цитрусовые, можно смешивать. Mm -hmm. Они блокируют эти нитраты, не дают им попасть в кровь. Потому что тут попадаем на э, по снижение работоспособности. Mm -hmm. Нитраты, они блокируют гемоглобин. Кислород вроде как есть, а клетки его не воспринимают, мозг тем более. Так, вот. то есть морковь с яблоком с ранком, это то, что волоса – жир. То ли mm. туда какое-то масло, то ли какую-то сметану. Поли Совершенно верно. Mm. То ли какой-то хлеб, хлеб mm. с маслом. То есть без, без разницы, любой источник жира. Mm. Рядышком находится витамина ваш. Mm. Если не хотите морковку, пожалуйста, есть тыква, есть. Э Курага є інші е, продукти. Тусь є болгарські ну, п'яти курага. Дуже зручна, можна погризти, посели і перебити, хоча б тут же апетит, угу. не пітіт. От від монітора. Давайте поговоримо про варикоз на ногах. Це вже більш така жіноча проблема, да. як з нею боротися. Теж жінки, які висиділи там щось, кар'єру зробили. Б... але... Классный а рецепт, фильм такой был «Роман с камнем». Там великолепно, а женщина плохо нагадаю? бегала. Фильм памятаю, а рецепт не памятаю. Да, а там э, мачете он взял, обрубил каблуки. Ага. Женские каблуки – это великолепный способ заработать варикоз. Так. Почему? Потому что нет движения стопой. Зачекайте, а если ты сидишь продолжение дня, ты не ходишь, не, ходиш, не бегаешь на подборах, просто сидишь? А там застой крови. Все одно? Ходить нужно, ходить нужно ходить нужно, ходить нужно правильно. Стопа должна участвовать, икроножная мышца должна участвовать в акте, дыха... в, в акте движения. Угу. Ну, знаете, есть такой анекдот. Мужчину спрашивают, э, что вам больше всего нравится в женщине. Глаза сказал он и опустил э, глаз, взор на ноги. Так. Мужчина оценивает икроножные мышцы. Если они слабо развиты, у женщины плохо работает, она не работает икроножной мышцы, у нее и варикоз будет, и всякая дистония ну, будет. будет. То есть у нее много проблем будет. А -ха -ха. То есть икроножные мышцы должны работать. Тогда все нормально. Кстати, женщина может ходить на каблуках, но по ступеньке не ногу ставить на ступеньку, а только первую треть стопы. Только носочек. Да, чтобы Серьезный пяточка носочек. провисала, тогда она будет подрабатывать свои э, игрожные мышцы. За вашим ходением, Женки, топ-менеджеры. Борисов, встыгаем, еще проговорить про гастрит, а уявляюсь, сколько тут может быть апарация, может, выстачить на два дня. Нет, а мы уже все это проговорили. Власный. Если человек будет кушать, угу. у него э, в желудок будет попадать регулярная еда, а не он смотрит на монитор, там кто-то что-то сказал, у него ассоциация с едой возникла, выработался желудочный сок, а еды нет. Угу. И он фактически будет раздражать свой желудок, гастрит будет обостряться. Потому что гастрит, холецистит это диагнозы, которые. Отори начинаються стартують з трьох років. з трьох літнього задовго до роботи. Ну або стріться можуть легко і просто їда в сухомятку і відсутствує такової вообще. Борис, дуже дякую. Власне, якщо всі поради взагалі зводити до одного правила, не бабусі і мами переживали наші про те, щоб ми їли. Їмо все, що дає нам природа, все ще є навколо, і будемо здоровими. Борис Скачко, лікар-реабілітолог, дав поради білим комірцям. Хоча водії теж багато сидять, от тільки гроші заробляють менші. Ми далі рухаємося ефіром. А ви просто зараз на нашу електронну адресу Можете надіслати пропозиції своїх тем. До речі, одна з тем нинішнього дня – професійне свято у нас.